Сколь ценен и прекрасен миг закатный. Человечество сегодня напоминает группу детей и подростков, которые пытаются выбрать некую модель своего бытия, существования. И нельзя отбрасывать в сторону социальный рейтинг, к которому человечество, на мой взгляд, готовит, и причем готовит уже довольно давно, готовит не вещественными, не материальными деньгами, приучают к невидимым оценкам, скажем так. Что ж, это все психология, все в голове. А, а телеграм-канал Шот сообщает о некоем неизвестном вирусе, который вызывает кашель с кровью, а температуру до 39 градусов и выше. Причем люди, заболевшие, когда обращаются за медицинской помощью, анализы на ОРВИ и коронавирус отрицательные. Странная такая вот нехорошая штука происходит. И, конечно, если вы видите кашляющего человека, берегите себя, отодвиньтесь. Кроме шуток, и люди ходят в масках. И, знаете, то, что было сделано с этим ковидом, это, ну, поговорим об этом в конце видео. Вчера потрясло Юго-Восточную Азию, больше всего досталось Мьянме, ибо всего в 17 километрах от города-миллионника Мандалай и залегал эпицентр. Погибло больше 1000 человек в Мьянме, больше 2500 пострадали. Продолжается разбор завалов и ужасная трагедия. Обратите внимание, как часто землю стало трясти, словно бы активность раскаленного ядра сердца Земли увеличилась одновременно с активностью светила Солнца, которое сегодня затмевалось на 49, по-моему, минут частично. Добрый вечер, уважаемые зрители. С вами снова я, Захарыч Блаженный. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, поддержите мою деятельность. Только благодаря вашей поддержке я и продолжаю. Обязательно подпишитесь на 2 телеграм-канала и 2-й YouTube-канал, ссылочки в описании. В Телеграме я дублирую видео, потому что с Ютубом, конечно, проблемы с просмотром Ютуба. И с утра спортивную общественность России взбудоражила новость. Дарья Касаткина, теннисистка, сообщила, что она будет выступать под австралийским флагом. Она 12-я в мировом рейтинге теннисисток, и это, конечно, такая печальная история, но человек не хочет терять форму, хочет извлечь максимум. У спортсменов секундомер возрастной включен и тикает постоянно. Я никого не осуждаю ни в коем случае. А вот от чего действительно обливается сердце кровью, это то, что в Замоскворечье снесли дом купцов Прохоровых 18 века постройки во втором Кожевническом переулке. Дом был наладан, дышал, нуждался в реставрации, реконструкции, срочном ремонте, но поступили радикально. Вот так. И очень-очень жаль. Почему? Потому что такие дома — это наследие города. Их надо беречь, с них надо пылинки сдувать. А у нас целые города обрушаются. Съездите в Ростов Великий, прекраснейший город. Господи, сердце кровью обливалось, когда я там бродил по монастырям, когда мы там бродили. Что ж, между тем, Мьянма, вот, которую потрясло, поставляет трудовую рабочую силу в Россию. Уже мигранты из Мьянмы, а из Индии в Ярославский государственный медицинский университет едут студенты. Это прекрасно, это похвально, но ради этих студентов из общежития номер 5 частично расселяют
людей. Ну, они же денежные ребята, и студентам грустно, нашим студенты огорчаются, потому что некоторые из них даже за свой счет делали ремонт благоустройства в комнатах в своих. И вот такая вот неприятная история. Приоритет не нашим. Ну, мелочи. Ладно. Завтра состоится Ураза Байрам, один из важнейших праздников ислама. И по этому поводу в Москве и Санкт-Петербурге будет частично изменено движение общественного транспорта. В некоторых местах перекрыты улицы, потому что событие будет массовым. И верующих много, верующих мусульман в Клептосе много. Этот город уже Москвой не называю. Что ж, знаете, 70 лет тому назад Юрий Кнорозов, ученый, лингвист, и расшифровал язык майя, вымершей, исчезнувшей цивилизации Южной Америки. 70 лет тому назад. А сегодня. Что ж, я очень хочу, чтобы русский язык и его носители сохранились и остались в живых. Очень-очень хочу, потому что нас становится все меньше, и замена продолжается. Впрочем, замена языковая происходит уже еще при нашей жизни. Мы пока все в порядке, слава богу, большинство из нас. В язык уже добавляются разнообразнейшие заимствования, язык меняется. Смею заверить, что если бы вас перенести на 800 лет назад, вы бы не поняли языка, на котором разговаривали наши предки. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, поддержите мою деятельность. Желаю вам прекрасного вечера. Пока. Обожаю закатное небо.